Поехав на рыбалку со своими друзьями, мужчина с надувной лодкой пошел вглубь водоема по льду. На расстоянии приблизительно 100 метров от берега лед начал трескаться и проваливаться под ногами, а зацепившаяся лодка за льдину тоже прорвалась и начала спускаться. Мужчина принял решение оставаться на более безопасном участке льда и ждать спасателей, которых вызвали непосредственно уже его друзья с берега. Было принято решение, что к месту происшествия направятся и водолазы, и спасатели 10-й государственной пожарно-спасательной части. По прибытию на место происшествия и оценив обстановку, было принято решение, что непосредственно к мужчине полезет водолаз с веревкой. Обнаружив уже непосредственно рыбака на льдине, мужчина водолаз его обвязал, и тогда уже спасатели вытянули двоих на берег. Хотим обратить внимание всех любителей зимней рыбной ловли на то, что сейчас переменная получается погода. То есть у нас фиксируется ночью и минусовая температура днем плюсовая соответственно лед очень опасный на данный момент как на водоема города так и за его пределами лед рыхлый наполненный водой белого цвета и именно такой лед очень опасен для жизни